Биография первого президента – биография Республики Саха. По мнению издателей, именно так можно описать книгу о Михаиле Николаеве. От становления личности до сложного периода 90-х. Издание охватывает все этапы жизни одного из самых ярких политических деятелей России 20 века. Я бы сделал акцент на то, что Михаил Ефимович за многовековую историю нашей Северного края является единственным человеком, который совершил подвиг, то есть получил государственность в масштабе России на уровне 90-х годов. Это книга о политике, олицетворяющем собой обновление всей жизни республики и России в целом. О том, как менялась страна и менялись мы, говорит автор Олег Сидоров. Журналист признался, писать о герое современнике оказалось сложнее, чем об исторических личностях, оценка деятельности которых уже сделана сквозь призму времени. Михаил Ефимович Николаев – политик новой формации. Он своими думами и мыслями устремлен в будущее. Он анализирует, размышляет. В этом я твердо убежден. Об этом и попытался рассказать в книге. Как получилось, судить читателям. В издании собраны интервью и воспоминания соратников, коллег и близких друзей Михаила Николаева, которые раскрывают суть событий, изменивших ход истории. Публикация ищет ответы на вопрос, как Якутия выходила из экономической, политической и нравственной смуты того времени. Поэтому эта книга, она уже ценна даже тем, что не то, что дает оценку, не то, что фиксирует историю, подвигает нас вот еще раз вдуматься в все эти события, и особенно в этого человека. Биография первого президента Якутии стала третьей вслед за изданиями об Алексее Кулаковском и Платоне Аюнском серии «Жизнь замечательных людей». Как подчеркнули участники встречи, книга стала настоящим подарком к юбилею Михаила Николаева. 13 ноября Михаил Ефимович отметит 80-летие. Айна Винокурова, Василий Соловьев, Вести, Якутск.